Сегодня мы ответим на вопрос, самый, пожалуй, популярный вопрос потребителя: можно ли готовить в печи или камине? Да, ответ простой: готовить можно и нужно, но здесь важно соблюдать ряд требований или ряд правил, которые я сейчас вам перечислю. Первое. Прежде всего, соблюдать технику безопасности. Ваша область перед камином должна быть обезопасена и иметь негорючую поверхность. И, конечно, нужно иметь с собой рукавички, чтобы не обжечься, и каминные инструменты, кочергу, прихватки, чтобы удобно переворачивать угли и перетасовывать дрова. Второе. Перед приготовлением блюда нужно сделать очередную закладку дров, дождаться, чтобы она прогорела, и создать красивую равномерную угольную подушку, над которой вы захотите приготовить блюдо.